Честно говоря, для меня это небольшой стресс, потому что такое длительное время без футбола, без любимого дела, я считаю, это тяжело. Я знаю, что я не смогу в ближайшие пару месяцев ну, там, с мячом работать, и для меня это тяжеловато, честно говоря. То есть ты купил игрушку, чтобы трошки развеяться? Ну, можно сказать и так, чтобы хоть как-то как себе иногда настроение поднимать. Полетать, не знаю. Раз, честно говоря, про скажи, проводить, время, проводить время дома на диване с, с поднятой ногой, это, честно говоря, не мое, и оно очень быстро надоедает. Хочется сразу пойти куда-то пройтись, развеяться, подышать воздухом. Даже на базу надо ну, съездить, посмотреть, как ребята тренируются часто снимаешь лапу? Да, это, это, это мне можно ее снимать, и, там, чтобы нога чуть отдохнула, потому что она там находится в небольшом напряжении. Но сейчас снимаю. И, так что в этом плане хорошо, что не гипс, что нога там полтора месяца не в таком обезвжиженном состоянии, чтобы, но, чтобы мышцы не атрофировались, что, что я могу двигать и, и немножко разрабатывать. Расскажи, а ты что, сам в Финляндию ездил, а не куда там выше? Там специалист, да, по ахиллам? Ну, как только это случилось, у меня на следующий день с докторами мы начали обсуждать последствия травмы и где оперироваться. Потому что сразу же сказали, что это надо делать операцию, потому что, чтобы в дальнейшем играть в футбол. Да и для обычных людей говорят, что если все, все пусти, пустить на самоотек, то... Оно плохо срастается, образуются какие-то мышечные там, ком комочки. я не помню, как это все называется правильно. Надо делать, надо оперировать. А что именно в Финляндии? Ну доктор с доктором посоветовался. Он сказал, что там последние операции там делали широко в этой клинике. Связался со своими коллегами в России с докторами, созвонился, взял номер этой клиники, там буквально это все в, в первые же дни сделали, договорились про операцию, про мое обследование. И... Ну и полетел и сразу через пару дней туда. Э, ну, сама операция, какие первые были Да, честно говоря, переживал, потому что <coughs> боялся, Наркоз вот этот сказали мне изначально, что будет спинальный наркоз, когда ноги не чувствуешь. Я чуть, -чуть переживал. Спинальный. Что... Да, я переживал, что, ну, я буду это все видеть или там слышать, что доктора, хирурги эти разговаривают между собой. Но <laughs> укололи мне там какие-то не знаю, усыпительные, ну, так что я вообще ну, абсолютно тут фу нормально перенесся, <laughs> не слышал, ничего не видел, так уснул, проснулся потом когда меня уже вывозили с операционной. Ты конечно финны, как ты их слышал? Да? Ну Слышал, что они там между собой там... Режь то, режь это. Селёдка видишь что... Какая разница? Не, ну сейчас говоря, был момент, когда я проснулся, когда мне там что-то так... ну... долбали так в ноге там. Наркозный подъезд? Не. Слышал звук именно в ушах слышно было, что они там, ну как-то что-то били или я не знаю, я уже не помню. Просто как мне <coughs> доктора сказали, что Хилл повредился в более нижней части, там где ближе к пятке, не, не посередине, а ближе к пятке. И надо было там какой-то, ну какой-то использовать что-то, то, -то пар... рядом мышцу чтобы типа укрепить это. Ну и видно там как-то я не в этом я в этих медицинских делах не особо разбираюсь. Матч шахтером вот основное было да вот ну, дивился надеялся переживал да я был на матче прилетел утром и сразу же пошел через ну отдохнул немножко и поехал вечером на стадион со всеми ребятами увиделся пообщался после игры ко всем зашел в раздевалку поздравил Ну, а, конечно вы... но ну, а, конечно переживал очень сильно потому что <laughs> игра с Донецком очень важно Сейчас три команды идет практически очко в очко. И каждая, каждая игра, каждые три очка на вес золота. Никита Мурда, вот говорил с ним до, перед, после матча. Все. Я, честно говоря, с ним не... Он скромный парень, не удалось не с ним еще так разобщаться так чисто по футбольным по по рабочему как говорится общаемся на трени в тренировочном процессе в игровом а так я, не сталкивался с ним особо а что касается как он сыграл я считаю очень хорошо Был молодой очень перспективный хороший футболист ну не было, не было такого, что ты там ему типа туда туда ну конечно бежит? конечно в каких-то моментах как-то думаешь ты сделал там немножко так, немножко так, или там побежал туда, или побежал бы туда. Но ну, а в целом мне понравилось очень, как он сыграл эти, эти, две игры важные, молодец. Что поменялось, Расскажи мне, что поменялось? Я думаю, в первую очередь все стали более дисциплинированы на поле. От нас Сергей Станиславович, Ребро, Рауль, требует выполнения каждой своей, ну, своей, своей, задачи на футбольном поле. Пусть это защитник будет, там, фланговые проходы, подачи, там, перестроение, сужение, там, диагональ, страховка и так далее. Каждый, каждый должен заниматься своим делом и, и не, как, как правильно сказать, не делать ничего лишнего. В первую очередь он должен быть на своей позиции, он должен делать то, что ему надо делать. А же все остальное, импровизация, это уже, я думаю, на стороне, на чужой половине соперника, уже у их ворот, там, где еще, если не дай бог что, то еще есть половина нашей, чтобы бежать обороняться ну ты уже звук с тем, что это твоя позиция, или все-таки где есть надежда, что когда ты вернешься на родную, ну, не знаю, надежда, может, еще то да, честно говоря, мне эта позиция нравится, я уже и привык к ней, и мне нравится на ней действительно играть в Динамо Киев, потому что ну, на данный момент играем мы, что я, я получаю это удовольствие, я хоть и защитник всю жизнь играл, более в линии атаки, там, где забивать, отдавать передачи голевые и играть на созидание, то сейчас я выполняю больше роль как как защитную, но и в, и в то же время я бегу в атаку и абсолютно мне хватает того, что я подключаюсь там простреливаю по возможности, подаю с фланга, ну, там ударит, у -у -у, бью поворотом, да. Конечно, хотелось бы больше бить, но я так честно говоря такой не жадный в, ну, в футболе не отдаю ну, стараюсь, по крайней мере, отдать там, передачу тому, который в более выгодной позиции. Если даже кто-то кричит, вот бегу-бегу с мячом, там, пытаюсь нацелиться на удар уже, кто-то кричит там из товарищей, пас-пас-пас, то уже все внимание сразу же как-то на него переключается. Но это иногда, честно говоря, получается, что он хуже. А Но... если мяч под правой? Если под правой, бей в девятку, она всегда открыта тебе скажу, ну все-таки Динамо, Динамо, но я еще сборный, да, вот, ты бы точно там был в этой сборной. За что больше переживаю? То, что ты не сыграл за Динамо или за сборную? <Cole tolerate> <terazunda> я не могу, честно говоря, делить на сборную или Динамо Киев. Конечно, в первую очередь Динамо Киев это мое родное, мое самое, всегда, о чем я мечтал с детства, с детской школы заиграть Динамо Киев. А сборная это это страна, это, это где я родился, чем я горжусь, тем более на сегодняшний момент такая ситуация сложилась, что и в стране какой-то дисбаланс в связи с этой всей ситуацией. И молодцы ребята, украинцы, что все сдружились как-то за последние пару лет, как-то боевой дух, да и вообще дух поднялся между людьми, как-то все друг за друга переживают, без, без за друга. И в то же время, что касается футбола, для меня за, выходить на поле в футболке сборной, это, я же говорю, это непередаваемые ощущения, за которые, за которых, за которые стоит ну, держаться и продолжать работать. Слава Шевчук Инодин, Надин, вот футболиста, ну конечно, ну, дуже важко, да, про него так говорить, без захопления, да, 35. Лет. Слава Шевчук, это я с ним хороший парень, я с ним очень хорошо общаюсь, в, когда в расположении сборной, веселый, позитивный, с ним есть всегда о чем поговорить, что касается футбола. Ну, я думаю, не зря он играет в, в Донецком шахтере уже не один год. Заслуживает этого. Очень работоспособный. К нему, я считаю, нету никаких претензий. Уверен, что ни по дисциплине, ни по самодаче, ни по... Конечно, у всех футболистов есть какие-то плюсы и минусы. Я думаю, у него тоже что-то есть. Это ему, и он в первую очередь знает о, нем, о, о них. Ну, а я думаю, с него надо брать пример, потому что он играет продолжительное время на высоком уровне и очень хорошо выглядит, даже в свои 35 или 45, не помню, сколько у него там. 35? 45. Ну, хорошо, есть Шевчук, за Стив в сборной, да, так-то, в принципе, ты сгоден с тем, что немая на эту позицию людей? Да не, ну, почему-то. Ну, нет кандидатов в сборную. Ну, хорошо, кто? Ну много ребят играют на этих позициях. И я считаю. Я не могу говорить, что кто-то. Все футболисты достойны, кто играет в Премьер лиге Украины, вызваны в сборную Украины. Только я думаю главному тренеру. Это более четко видно. Он подсматривает свои интересы, свои планы по свой стилю игры как он это видит, и ему виднее, кто на данный момент лучше. Я думаю, он лучших на данный момент и вызывает. Играл Женя Селин на, на Евро, я считаю, абсолютно... На молодежь? А? На молодежь? На Какой молодежь? Ну, играл на Евро, ну, и абсолютно, считаю, нормально. У кандидатов я считаю, номер один из ну, первых номеров. Ну, ты пришел, вот, вместо местей, позиции, да, вот, ну, в принципе, я уже здесь что ты ней, на ней хочешь залешиться, да? Вот. Есть такая, что хочешь уже все, от отлезай, снимки, все. Да, я спокойно, с легкостью могу сказать, что я с удовольствием играл бы всю свою карьеру с левой защите, слева, справа, ну, в центре, на воротах. Еще, еще не пробовали меня. Ну, ну а сколько? насчет насчет центра поля... Да я бы чуть, честно говоря, отвыкаешь, играл с Олимпиком. Немножко нас под... ну, подвела, не подвела, потеряли, я считаю, два очка дома. Дома вы обязаны выигрывать. И ну, там у нас была небольшая перестановка. Игр... Я уже чуть не помню, там в тактике полный состав. Мы немножко играли не, не, от своей привычной тактики, ну и за это немножко поплатились. А в чем была непривычка? Ну, играли... Я играл в центре поля. Ну, не, я же говорю, я, я, давно не играл, сейчас мы стараемся более агрессивно играть в центре поля, на их половине поля прессинговать, не давать э, возможности разыгрывать мячи сопернику. Ну и пытаться владеть преимуществом с нашей стороны не давать сопернику ничего. А может, там немножко мы не так агрессивно действовали в, в передней линии, так и, и не все получалось, не сумели забить гол. В чем вот фишка «Олимпика»? Все там сейчас да, смеются, да, «Олимпика, Олимпика», но все равно висим в туре. Но в чем вот их фишка? Честно говоря, я, я за ними не особо слежу, но когда играли с ним ему сказать, что ребята, ну, видно, что достойны, достойно выступают, стараются, и неспроста они находятся сейчас действительно на такой позиции, на четвертой. Ну, расскажи вообще, в принципе, свой план дальше, вот, по так, чтобы, ну, ну, мой ближайший, там, ближайшую неделю я снимаю. Ш... Не, наш главный доктор, ну не главный, наш доктор, ш... Сним, снимает швы. И потом еще пару недель хожу в этом, в этом в сапоге, потом потом меняю позицию. Там просто есть под какие-то там подушечки, получается, чтобы нога сейчас так стоит, потом чуть ниже, чтобы разрабатывался хил. Это есть какая-то? Да, мне сказали в первую очередь не набрать вес. Не, ну, ты с одного трошки набираешь, не набрать скилки. Ну, не больше там двух килограмм-трех, сказали, вот так вот. Буду стараться, не знаю, это тяжело, конечно, потому что малоподвижная малоподвижный образ жизни. И, ну, без футбола. Буду стараться, буду есть. Сухарики с кефиром водичкой там ну, без шоколада и без плюшек на ночь без без Макдональдса. Это бы наибольшее. так же нельзя. Ну я же говорю без него. Ну иногда можно раз в месяц я побаловать.